Привет, уважаемые друзья, зрители, гости. Я очень благодарен активным подписчикам за поддержку лайками, комментариями. Это мотивирует, и, конечно, продолжать писать видео, когда больше одного лайка и комментария, логичнее как-то. Это не обзор викторинок Spirit, скорее сравнение с Handyman, разные концепции, возможности ношения, использования. У кого задача понять, хороший это мультитул или нет, очень, друзья, хороший. Очень хороший, и для меня это вершина инженерной мысли, такой гениальной творческой простоте, отражающей тепло и, наверное, культурное благополучие Швейцарии. Очень теплый, приятный инструмент. У кого дилемма этот либо Лезерман? Друзья, о бренде Лезерман очень много понтов, ну и не меньше фотографий поломок в сети, на форумах, поэтому, пожалуйста, обратите на это внимание. И кто знает что-то об этом, напишите в комментариях свою позицию насчет сравнения качества этих мультитулов. Я до сих пор рассматриваю покупку Leatherman Charge GTI в Титане. Кто-то говорит, что для велосипеда там функции более адаптированные, где-то более удобные, но поломок я видел много. Кто, друзья, имеет китайский мультитул, крепкий, надежный, пожалуйста, я тоже поддерживаю такую позицию, взять что-то дешевое, но на деле прочное и качественное. Давайте, друзья, расскажу историю, как же я купил этот мультитул замечательный. Мне удалось его взять очень недорого. Нашел объявление в своем городе. Изначально я хотел этот мультитул с ножницами. Инструмент наряду с пилой, который зарекомендовался очень хорошо своим качеством, резучестью, надежностью, долговечностью и удобством работы. Как и пила, повторяю. Это выдающиеся инструменты. Встретился с человеком, который очень точно мне напоминал гопника, желающим избавиться от этого инструмента как можно быстрее, ничего в нем не понимал он. Я увидел, смотрю, ножниц нету. А вместо них здесь вот такой инструмент. Для меня бесполезный наряду с имеющимся полноценным клином. Ну нафига он мне нужен здесь? Очень я разочаровался, что неподдельно демонстрировал продавцу. У меня были такие эмоции негативные, я хотел плюнуть и уйти. Но он настойчиво мне скидывал цену, я понимал, что могу взять его очень дешево. Предложил ему 20 баксов, я с такой уверенностью нет, уйду. И вот, друзья, за 20 долларов я купил этот замечательный Викс, потом уже домой пришел, так время прошло, понял, как мне повезло. Вещь, конечно, дорогая, я бы себе новый не взял такой, так как все-таки соизмеряю стоимость таких вещей с риском потери, друзья. Поговорим о Handyman, посравниваем. Был у меня когда-то Leatherman Rebor, друзья. Там был подвес. Отличие от этого инструмента его здесь нет. Но есть, конечно, возможность условно как-то подцепить. Я бы колечко здесь, конечно, пристроил как-то. Итак, начнем с клина. Кстати, Leatherman Rebor, упомянутый, я умудрился просрать в лесу. И спустя неделю я только это обнаружил, приехал и нашел. Это был подарок, друзья. И я от греха подальше, конечно, согласовав с дарителем, от него избавился. Так как все-таки это эмоции, подарок, какое-то тепло. Очередной раз потерять его не хотел. Несмотря на то, что, опять же, там был подвес. Колечко я носил постоянно в чехле его. Понял потом, что эта идея глупая, бесполезная. Не надо таскать такой тяжелый габаритный инструмент каждый день с собой. Сейчас я ношу нож, такие вещи. Ну, максимум Leatherman Skeleton можно таскать, и то с хорошей сталью, CX версию. Давайте поговорим о этих мультитулах, посравниваем. Начнем с клина. Вот такой клин. И, друзья, они здесь отличаются. Давайте посмотрим. Я надеюсь, вас не раздражает звук бензокосилки. Я, честно говоря, с трудом мирюсь с такими вот вещами. Очень мешают ребята. Куда ни пойди, везде люди. Очень мы такой распространенный многочисленный вид. И это раздражает порой. То какие-то бабушки с козами гуляют здесь, разговаривают. Вот, смотрим. Длина разная.
Мы видим зацеп под ноготь разный, форма разная, здесь изгиб присутствует. Обратите внимание на надписи. Подводы немножко отличаются. Здесь уже заточка менялась, угол менялся. Здесь, друзья, на всех инструментах есть замок. И это не всегда удобно, так как к этому привык уже, раз, открыл, закрыл. А здесь нужно дополнительное движение. Конечно же, это удобно, есть насечка на этих педальках. Ну, в данной концепции, конечно, это оправдано. Дальше. Пассатижи, друзья. Здесь, конечно, акцент на них. Инструмент более габаритный, тяжелый, около 200 грамм, даже чуть больше. Здесь около 150. Точные цифры не знаю, посмотрите в интернете. Здесь подпружинен. Здесь эта функция отсутствует. Ну, можно без проблем обхватить пальцами и оперировать. Конечно же, что-то такое подкрутить, какую-то гайку, этим уже в меньшей степени удастся. Но эта функция, голова-то сама более мелкая и проворная. Она может влезть туда, где этот инструмент не пройдет. Покажу поближе. Здесь есть кое-какая тоже насечка, зубцы. Хороший инструмент. Я люблю виксы с пассатижами на борту. Дальше. Здесь есть ножницы, как я уже сказал, в спирите их нету. Поговорим о этом инструменте. Напильник. Я до сих пор не разобрался, что здесь, где. Ага, вот. Видим, друзья, они разные. Отличий здесь достаточно много. Здесь немножечко пята, так скажем, длиннее. Но режущая кромка, друзья, несмотря на то, что в целом этот инструмент здесь имеет большую длину, в спирите больше. Вот давайте посмотрим. Или даже вот так сравним. Хотя нет. Или как? Вот так. Не могу приложить поближе. Мы видим, окончания здесь разные. Кончик не имеет заточки никакой. Зацепы под ногти здесь с разных сторон. И толщина, друзья, этого инструмента тоже разная. Еще раз показываю. В обухе ничего нет. Какая-либо насечка отсутствует. Инструмент, повторяю, здесь толще. Переходим дальше к пиле, друзья. Тоже ее найти здесь непросто, как и в спирите. Я, честно говоря, редко ими пользуюсь. Именно пилой здесь. Все-таки она коротковата. Давайте сравним с пилой спирита. Конечно же, очень удобно, что она здесь на замке фиксируется. Сразу начнем с толщины, друзья. Она здесь разная. И пила в Handyman длиннее. Давайте посмотрим на длину режущей части. Да, в Handyman пила длиннее. Казалось бы, сначала это из-за вот этого промежутка, но нет, промежуток и здесь-то имеется. Здесь квадратная более, здесь округлая. И пята тоже здесь разная. Ну, зубцы, в принципе, одинаковые. В обухе тоже ничего нет. Этой пилой я очень так здорово пилил ветки. Есть у меня там путешествие небольшое зимой. Хорошо пилит, конечно, несмотря на небольшую длину. Фиксация очень удобна. Дальше. Переходим к базовым инструментам. Давайте сравним консервный нож, друзья. Мы видим, совершенно разные они. Окончание разное. Пленовая часть здесь шире. Зацеп под ноготь тоже разный. Крючки разные. Форма. И здесь этот инструмент длиннее. Касательно фиксации у этой функции, если открывать консерву, конечно же, это здесь уже очень уместно и удобно, так как в этом процессе иногда консервный нож застряет внутри.
Вот здесь очень это полезно как раз. Инструменты разные. По толщине плюс-минус одинаковые. Длина больше в спирите. Переходим к отвертке плейновой. Она же открывашка для пивных бутылок. И в спирите она значительно больших размеров. Длины и толщины, друзья. Обратите внимание. Плейновая часть здесь тоже шире. Зацеп под ноготь с разных сторон. Открывашка тоже немножечко отличается по своей форме. Здесь-то спуск побольше. Толщина, друзья. Обратите внимание. Интересно, разная. Более такой грубый инструмент. Прочный. Никакого люфта здесь нет. И он длиннее. То есть здесь меньше усилия нужно для вот этого движения вращательного. Рычаг здесь больше, так скажем. Следующий инструмент шило. Попробую найти здесь. Все так однообразно выглядит. Не поймешь. Достать непросто. Мы видим отсутствие крючка здесь. Ну а именно часть вот этого шила более здесь, так скажем, интеллектуальна и универсальна. Заточка здесь сведения лучше. Здесь более грубая. Отсутствие отверстия. Мне лично никогда отверстия не нужно было. Зацеп под ноготь тоже здесь разный немного. Крючок, конечно, может пригодиться, но здесь-то крючок в Handyman, например, есть. Кто не видел, давайте продемонстрирую. Шилом все уже. Вот крючок. Более грубое, повторяю, шило, отверстия нет. И, честно говоря, вот такие вращательные режущие работы, наверное, более удобно делать вот этим. Оно более тонкое там. Ну, опять же, этот инструмент фиксируется, и вот как раз при этих делах это более уместно, здесь удобно. Дальше нужно найти здесь отверточку. Ага, это не та большая. На этой части, наверное. Вот. Не совсем удобный ракурс, я, друзья, извиняюсь. Может, не видно. А здесь сопоставимы окончания. Заточки нет, ни там, ни там. При таких работах мелких, конечно, фиксация очень нужна. Здесь ее нет, неудобно. При этом рукоять вот таким хватом, конечно же, удобней, чем держать вот так, по моему мнению. Дальше переходим к более грубой отвертке. В спирите имеющий вот такой. Так, секундочку, где же она? Вот, спряталась. Угол такой серьезный, как стамесочный. Друзья, с чем я могу сравнить здесь? Это более толстая плейновая отверточка. Не даже как стамесочка. Давайте, ага, ну вот. Не совсем корректное сравнение, но что есть, то есть. Честно говоря, бывает даже забываешь о наличии такой функции. Здесь на самом деле много чего имеется на борту. Разные варианты. Подстрогать что-нибудь. Классная вещь, я думаю. Снимать изоляции с проводов самое то. Серейторный клин. Конечно же, этот инструмент не имеет на борту вот этого. Очень полезные вещи. Штопор. В данном случае в накладках нет булавки, можно самостоятельно. К тому же в таких версиях можно доработать, дополнить как-то накладки ручкой, купить другую накладку. Здесь это невозможно. Все-таки пластик, он дает и дополнительные какие-то возможности при фантазии, определенном опыте. Все, друзья, буду закругляться. Поддержите канал лайком. И, друзья, напишите в комментариях о упомянутых вопросах.
насчет сравнения Лезермана и Викторинокса. Всем пока, удачи, хорошего лета, друзья. Путешествуйте, не теряйте время. Счастливо.